Здравствуйте, меня зовут Кабирова Луиза Ильдаровна, я врач-педиатр сети МЕГИ. Сегодня хотела осветить с вами такую популярную тему, как коклюшная инфекция. В последнее время регистрируются случаи обращения по этому заболеванию, карантин в садике, доктор, что нам делать, у нас положительный ПЦР. Не буду долго рассказывать про этиологию, патогенез и как протекает это заболевание. Сейчас вы можете активно прочитать об этом во всех соцсетях. Расскажу вам самые насущные вопросы. Да, коклюш протекает очень тяжело. Да, ребенок кашляет до рвоты, приступ кашля заканчивается отхождением стекловидной мокроты. Да, это очень тяжело смотреть на мучение ребенка, но мы почти никак не можем на это повлиять. Имейте в виду, что коклюш раньше назывался болезнь 100-дневного кашля. Будьте готовы к этому, что на фоне лечения, даже если вы принимаете антибиотики, кашель может сохраняться, но со временем он стихнет, но может быть как спровоцирован даже эмоционально, потому что коклюш – это единственное, наверное, заболевание инфекционное, которое вызывает очаг возбуждения не в легких, то есть раздражаются не барорецепторы, не механические рецепторы легких. Очаг возбуждения, к сожалению, у нас находится в головном мозге, в стволе головного мозга. И из-за того, что ребенок резко понервничал, резко понюхал какой-нибудь запах, там рядом прошел кто-то покурил, или мама брызнулась духами, или на кухне приготовили что-то с специями, ребенок это вдохнул, нервный центр перевозбудился и провоцируется кашель. И поскольку центр кашля в головном мозге находится рядом с центром рвоты, к сожалению, они взаимосвязаны и всегда будут вместе. Почти никак ребенку мы не можем помочь, но мы можем немножко облегчить его самочувствие. Врач, если диагноз подтвержден, всегда назначает антибиотик, и антибиотик обязательно нужно пропить в той дозировке, которую посчитал вам врач. Мы не имеем права сократить. То есть вот ребенку стало лучше на 5-й день, я уберу антибиотик. Ни в коем случае этого не делаем. Это бактерия, она становится резистентной. Мы должны принять нужное количество времени, чтобы эту бактерию окончательно убить и не сделать ее крепче к этому антибиотику. Поэтому, если вы пьете антибиотик, ребенок уже в целом не заразен на 5-е сутки приема антибиотиков. Если вы отказались от этого лечения, бактерия будет выделяться со слизью вплоть до 28-го дня заболевания. То есть вы подвергаете опасности других деток. Если вы чувствуете себя хорошо, вышли, но вы все равно заражаете других детей. Ни в коем случае не нужно это делать. Если кашель очень часто ребенок не может есть, но ему нужно есть. Поэтому вы можете давать пищу хоть 8-10 раз в сутки, но порцию мы уменьшаем, чтобы не провоцировать после кашля рвоту. Вы не должны делать ситуацию тяжелее. Ребенку нужно отпаивать жидкостью, даже если он не хочет пить, потому что при коклюше стекловидная такая вязкая мокрота, чтобы она стала менее вязкой, нам нужно достаточно потреблять жидкости. Вы можете помочь своему ребенку в виде, если есть у вас ингалятор, небулайзер, дышать физраствором без каких-либо веществ, если врач вам этого не прописал. Можно, если дома есть увлажнитель воздуха, обязательно ставим его, делаем воздух мягким, прохладным и хорошо увлажненным. В таких условиях ребенку будет легче засыпать, у него сократится количество приступов. И не забываем ни в коем случае про вакцинацию. К сожалению, сейчас болеют дети больше старшей возрастной группы, потому что время от вакцинации прошло много и иммунитет ослабевает. Поэтому очень важно делать прививку именно в сроки, как указано в национальном календаре. Трижды с интервалом 45 дней для детей старше 3 месяцев, ревакцинация через год, ревакцинация в 6 лет, но, к сожалению, делают ревакцинацию вторую, вакцины АДСМ, она не содержит коклюш, поэтому если это в ваших интересах, у вас много детей, ребенок учится в школе, где одноклассников очень много, то в ваших силах сделать прививку импортную Адосель, которая содержит коклюшный компонент, и ребенок будет защищен на дополнительные 10 лет. Не игнорируйте, пожалуйста, вакцинацию, чтобы не допустить распространения и мутации этого вирусного бактериального патогена. Для детей до года, почему вот именно вакцина делается трехкратно детям до года,
Это критически важно, потому что если маленький комочек заболевает коклюшем, это вплоть до летальности. У них настолько слабые мышцы межреберные, что кашлевые толчки для них абсолютно непродуктивные. Ребенок может так закашляться, что у него остановится дыхание. Наступает невозможность вдохнуть воздух, и ребенок синеет прямо на глазах. Таких детей лечат только в стационаре, с этим очень серьезно, поэтому вакцинируйте маленьких детей. И всегда нужно быть готовым, что даже если вы сделали вакцинацию, вы все равно можете заболеть, потому что вакцина, она в первую очередь профилактирует осложнения, а осложнений у коклюша очень много. То есть дети настолько часто и сильно кашляют, что у них надрывается уздечка языка, у них лопаются сосудики на небе, на глазах, на щечках, у них может быть из-за кашля даже грыжи, грыжи могут быть разных размеров, поэтому они могут приносить разный вид дискомфорта. И вообще просто чисто физически неприятно и жалко своего ребенка в таких самочувствиях. Взрослые тоже заболевают коклюшем, заражаются от своих детей, то есть бывают такие семейные очаги. У взрослых симптоматика не столь яркая, но сухой надсадный кашель, усиливающийся к ночи, все-таки больше похожий на коклюш. Не игнорируйте кашель, любой кашель ребенка, который не улучшается в течение 1,5–2 недель. Всегда можно сделать мазок на коклюш и паракоклюш и удостовериться, действительно, есть ли у ребенка эта инфекция или нет. Вообще не нужно этого бояться. Всегда, если даже ПЦР пришел положительный, вы можете вызвать врача на дом, чтобы не допускать распространение инфекции. Врач вас проконсультирует, успокоит, назначит вам лечение, и ребенку обязательно станет легче. И как небольшой бонус, когда ребенок переболел коклюшем, иммунитет у него более стойкий, по некоторым данным там 7,5–10 лет, именно от той бактерии, которой вот он заболел. То есть иммунитет мы пролонгируем, даже более надежно, чем после вакцинации, но все равно вакцинируемся, потому что штаммов коклюша очень много, и нам нужно профилактировать в дальнейшем осложнения. Все. Если хотите больше знать о детских заболеваниях, подписывайтесь на наш канал. Мы будем рады вас видеть в числе подписчиков.